Всем доброго времени суток. Вот продолжаем разбор двигателя Toyota Highlander с двигателем 2GR FE. Хозяин жаловался на стук, что-то грехтит, брякает, щакает. Вот. Все на фазокрутилке грешил. Вот. Фазы, они крутилки новые, как фазораспределители, фазокрутилки. Вот. Вскрыл. Когда замерял компрессию, здесь было 0, здесь было 2, здесь было 9. Вот такая картина маслом. Вот снимаю. Как правило, первый цилиндр у них. Хорошо, хозяин вовремя обратился на ремонт. А здесь вот такая картина маслом. Видите, да? О. И теперь сюда глядите. Седло выскочило. Видите? На клапане, на этом впускном клапане выскочило. Хорошо, что не сломалось. Хозяин вовремя заметил, не раздолбало моторную. Вот как-то так. Сейчас будем снимать вторую сторону. В принципе, здесь по распредвалам задиров нету, все ровно, все нормально. Но каким-то чудом еще он избежал. Опять же, на этом цилиндре выскочил вот такой толкатель вместе с пятаком. Как его не раздолбало, это просто чудо. Вот как-то так. Сейчас будем разбирать вторую сторону. Сейчас разберу вторую сторону. И картина покажет. Ну, в принципе, здесь, я думаю, я так считаю, здесь все будет нормально. Вот начинаем разборку. Так, продолжаю разбор 2GR. Toyota Highlander. Вот, значит, смотрите, здесь такая картина маслом. Я уже показывал. Правая голова не работал. Через раз работал. Так, здесь уже более-менее. Вот, работали вроде бы так. Вот. Значит, по головкам.